Друзья, короче, у меня дочка Либер 2007 года, 2.0 дизель CRD. Короче, проблема такая, пропала мощь, машина очень жестко тупила, ехала как будто груженая, не набирала вообще скорости. Ну, в общем, ездила, но очень плохо. Плюс ее еще поддергивала. Там вторая, третья передача, она дергалась. Нашел, короче, причину, решил снять видео, чтобы выбросить, может кому-то поможет. Потому что знаю, что этих дизелей очень мало у кого они есть, и все ищут информацию. И, в общем, короче, нашел такую проблему. В общем, проблема была в ДМРВ, датчик массового расхода воздуха. Вот он там стоит, вот этот датчик. Короче, я его купил новый, поставил новый. Машина перестала дергаться, но все равно тупила. И плюс я давай дальше искать что и как. Короче, проблема оказалась в том, что у меня вот здесь, где стоит EGR, здесь идет патрубок вниз. Вот я его отсоединил. Вот такой патрубок. Сейчас я вам покажу. Вот этот патрубок. И у него была очень большая дырка. Патрубок, номер патрубка 04891705АВ. Короче, вот здесь, вот уже я перемотал, здесь была очень большая дырка, как будто разрезана ножом, и поэтому у меня машина очень тупила. Вчера я вот так просто перемотал, сейчас еще сильнее перемотаю. Пока нет возможности поставить новый патрубок, нужно его заказать, подождать там пару дней, то я пока принял такое решение перемотать его вот так. И вот когда я это перемотал, я поставил на машину. Короче, машина летала как дурная, ездила вообще. Ну, я говорю, моща такая, что я уже забыл, как он раньше ездил. И как я на нем начинал ездить, вот это, когда он тупит. И сейчас вообще, короче, такая информация. Вот, смотрите, ищите патрубки. Это может быть не только этот патрубок, может быть, любой патрубок там, который идет в турбине. Но вот эти дырки, вот эти какие-то там разрезы, их надо устранять, потому что у вас будет машина тупить.